Это будет сельский рэп, это ребята из села, мы с Дагомыса, мы приехали сюда, мы не рэперы, мы просто приехали покайфовать. И то, что сейчас будет, это просто какой-то порыв души. Так что, я не знаю, думайте сами, воспринимайте, что вам интересно. Нет, нет, осуждайте. Да. Микрофон был выключен. Раз, я еще раз проебал. Все, я сейчас собрался, все, я сделаю. Ты собака ты, братан. 100%. Я предупредил, мы не рэперы просто, вот в чем проблема. Нас снимают, ты это видишь вообще? Кто вас снимает? Не важно. Ребята, я собрался, давай, заехали, поехали ли, да. Свет солнца разбудил новый день, этап новый. Топтать подошвой, накладывать швы на раны. Рано или поздно все закончится. Пока мысль табака сверху вниз видно все. Отсекать кого, кому жать руку крепко. Текла река, течение уносит мороси. Кто-то задает вопросы. В итоге ссоры, крики, слезы слетели с трассы, а я остался в ярких красках. Собирать попас, навязать узы дорогу дальнюю. Слинцы кусают ноги больно, но строго вперед. Те руины были домом давним, теперь стерты, как стеркой. Жизни листов удалены остались по марке чьи-то майки маячили вдали. Мол, куда ты, а как же мы? Прости, я говорю, до свидос, посыплю пеплом и кину пару роз. И теперь я знаю наверняка, что не хватило в амуниции лишь замка. На желание, на мысли, на звонка, нарушивший тишину души моего замка. Пока, вновь говорю пока, начинаю свою жизнь с чистого листка и печатным шрифтом и листе, чтоб узреть ошибки не брать на душу грех. Слепо верить нужный смех, слепо верить ложный стук тех двух. Молча внимать ложь и рассуждать вслух. Хватит язык по горло, хотите волю найти. Новая ступень зрения открыла свои врата. Теперь отличия видны друга от врага. Мои слезы пролиты в очередный. Надо быть к себе построже, чтобы быть. Знай, спасибо, что выдержали нас. Мы просто проходили мимо. Группа СВД. Завершая сегодняшний вечер.